Тихо стояли деревья, сад Гефсиманский не спал. В сумраке ночи, немея, скорбной молитве внимал. В тяжком боренье Спаситель голову низко склонил. Добрый и нежный учитель чашу страданий спил. Он перенес бичеванья, острый терновый венец, гордых людей поруганье, яд из порочных сердец. Жаждой томился безвинный, мира грехи он понес. Сумрак и холод могильный все испытал наш Христос. Враг торжество и смеялся, правду святую убив. Там над землей возвышался крест, где Спаситель почил. Слезы струились ручьями, плакали жены в тиши. Тело, обив пеленами, гроб на покой несли. Что же он сделал плохого, словно разбойник казнен? Нам говорит Божье слово в древних пророках о нем. Был наказуем, унижен, немощи наши понес. По повелению свыше жизнь приобрел нам Христос. Ради людей Он оставил вечную славу небес, нас от проклятия избавил, принявши муки и крест. Тление Он не увидел, будучи в недрах земли. Темный и мрачный обитель домом не стал для души. Рано воскресное утро только блеснула заря, весть пролетела повсюду о воскресении Христа. Наш Иисус – победитель, славу Ему воздадим. Он наш Господь и Спаситель, Бога Небесного, Сын.